Здравствуйте, дорогие рукодельницы, подписчики и гости канала «Мир рукоделия и творчества вязания пряжи». Меня зовут Елена. Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня я хочу вам рассказать о моих планах по вязанию в октябре, а также показать вам свою работу, которую я вяжу и буду продолжать вязать в октябре. У нас с вами стартует два новых проекта. В октябре будем вязать вместе серый кардиган и голубой жакет. Я купила пряжу для вязания двух вещей и хочу вам ее показать. Для вязания кардигана, который вы видите на фото, я очень долго думала и сомневалась, какую же пряжу я хочу купить для вязания кардигана. Так как я зимой не ношу толстые свитера, кофты, решила я связать все-таки кардиган на прохладную погоду и буду носить его весной и летом в прохладную погоду с джинсами либо с брюками. Для вязания кардигана я выбрала пряжу бриллиант от Виты, потому что пряжу я люблю, чтобы у нее качество нити было не слишком толстое и шелковистое. Из этой пряжи я уже вязала ранее, и она мне очень нравится. Так как я люблю все оттенки синего, то для кардигана я вот выбрала такой цвет серо-синий, стальной. Он мне показался наиболее привлекательным и для одежды повседневной, которую я люблю носить. Это, как правило, брюки, джинсы, и для моего возраста. Сам кардиган связан из пряжи метражом где-то 200-220 метров. Я буду вязать из тонкой пряжи, так как не хочется, чтобы узор выглядел ажурно, изящно, и сам кардиган не был таким толстым, объемным и массивным. Метраж у пряжи Vita Бриллиант 380 метров в 100 граммах. 45% шерсть, ластер и 55% акрил. Производитель рекомендует крючок номер 2,5 и спицы 2,5-3. Пряжа изготовлена в Китае по германской технологии. Номер цвета пряжи 4982. Такая замечательная пряжа. У нее очень структура волокна ровная. Нить не сильно скручена, и она сама по себе очень мягкая, шелковистая. И вязать из этой пряжи будет одно удовольствие. Кардиган у меня будет не очень толстый. И я выбрала все-таки пряжу из натурального состава 45% шерсть. Чтобы он был и красивый, и теплый. Заказала я 2 упаковки пряжи. 10 мотков по 100 грамм. Кардиган я буду вязать ниже бедра. То есть там уже посмотрим, какую длину я для себя подберу оптимально. Предварительно перед началом вязания я всегда стираю пряжу в стиральной машине. Стирать буду при температуре 40 градусов, хотя здесь написано 30, для того, чтобы немножко пряжа подсела. И так как все вязаные вещи я стираю всегда в машине, после того, как я вещь свяжу, я ее планирую тоже всегда стирать в машине, и чтобы она у меня
при каждой стирке не давала усадку. Я перед началом вязания пряжу всегда стираю при температуре 40 градусов на 800 оборотах. Такой замечательный цвет пряжи я выбрала. Вы можете тоже подобрать и уже купить пряжу. Скоро, после того, как я подготовлю пряжу, ее постираю, высушу, мы приступим к вязанию кардигана. А также одновременно я хочу начать вязать жакет синий, который вы видите на фото. Жакет связан из пряжи Коко. Я буду вязать жакет тоже из пряжи Коко. Это 100% мерсеризованный хлопок. Вес мотка 50 грамм, 240 метров. Производитель рекомендует крючок номер 2, спицы 1,5-2. Цвет пряжи у меня 38,79. Заказала 10 мотков пряжи на кардиган моего размера 48-50. Расход пряжи, скорее всего, будет 7-8 мотков. Подписывайтесь на канал, включайте колокольчик, чтобы не пропустить выход новых серий мастер-классов. Также я вас заранее приглашаю на совместное вязание кардигана и жакета. Будем вязать вместе на моем канале. Также хочу вам показать работы, которые у меня были связаны в сентябре. Это пока здесь вот одна незаконченная работа. Мы с вами вяжем кофточку, либо жилет. Я буду носить и как кофточку летом, и как жилет зимой, весной, осенью. Что у меня на данный момент связано? Я связала спинку. Мне осталось связать горловину на спинке, и связана передняя часть, это полочка, то есть перед. Здесь я уже связала одну часть горловины, одну сторону. Вот таким образом у меня выглядит горловина. И в следующей части мастер-класса, в 6-й, я покажу мастер-класс, каким образом связать горловину переда на кофточке. Если кто-то вяжет со мной, то вы можете продолжить свое вязание кофточки. А если еще кто-то не вяжет данную модель, то, пожалуйста, добро пожаловать, присоединяйтесь к мастер-классу, будем вязать вместе. В мастер-классе я показываю в каждой части всю технологию, весь процесс создания вязания вот такой вот замечательной, красивой ажурной кофточки. Здесь осталось довязать горловину на полочке переда и связать горловину на спинке. Выполнить сборку. Я хочу потом, прежде чем делать боковые и плечевые швы, постирать обе части, отутюжить, отпарить и потом уже соединить две детали и выполнить обвязку горловины, рукава. И, может быть, скорее всего, я уже посмотрю, каким образом мне связать, обвязать низ кофточки, край. Скорее всего, я здесь какую-нибудь придумаю кайму. И если у меня будет кайма, то я обязательно сниму мастер-класс, каким образом я обработала все части данной кофточки. То есть мастер-класс будет состоять из нескольких частей, которые выходят каждую неделю на моем канале. То есть вот эта кофточка у меня еще в процессе создания.
Я ее в ближайшее время планирую довязать и снять всю серию, весь цикл мастер-классов. И также после того, как я подготовлю пряжу для вязания, для новых проектов кардигана и жакета, мы приступим с вами к вязанию. Хочу я вязать по выкройке, сделаю выкройку и буду уже вам показывать весь процесс вязания и создания вещей, показывать уже, каким образом я вяжу проймы, рукава, горловину. Все буду показывать и рассказывать всю технологию вязания. Присоединяйтесь, подписывайтесь на канал, будем вязать вместе. С вами была Елена. Всем пока-пока, до новых встреч на моем канале.